السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ये दिन कादियान में Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, в ближайшие дни в Кадияне пройдет Джалса Салана. Иншаллах, если Аллаху будет угодно, она начнется завтра. Сегодня также начинается Джалса Салана в Австралии. И скоро начнется Джалса Салана общины западного побережья США. Джалса Салана будет проведена также и в других странах. Пусть Аллах сделает благословенными все эти ежегодные съезды общины, и пусть Аллах убережет их от всякого зла дерзких людей. Джалса Салана в Кадияне имеет большую важность, потому что она проходит в том месте, где жил обетованный Мессия мир ему. Обетованный Мессия мир ему начал проводить ежегодные съезды, получив повеление от Всевышнего Аллаха. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказал об этих ежегодных собраниях, которые проходили во времена обетованного Мессии мир ему. Он рассказал, что в то время община была очень маленькой, и также он рассказывал о некоторых полученных обетованным Мессией мир ему откровениях относительно ежегодных собраний, которые уже исполнились. Некоторые из этих откровений исполняются сейчас, а некоторые откровения исполнятся в будущем, и они будут исполняться снова и снова. Обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, в 1936 году в своей проповеди сказал: там, где сейчас находится медресе Ахмадия, 49 лет назад находилась разрушенная крепостная стена. Раньше эта крепостная стена окружала весь Кадиян. Ее построили наши предки для защиты Кадияна. Ширина этой стены была такой, что по ней могла проехать карета.
И потом англичане разрушили ее, и кирпичи продали на аукционе. И одну часть этой стены купил обетованный Мессией мир ему, чтобы построить гостевой дом. А затем Хазрат обетованный реформатор сказал: «Я точно не помню, было ли это в 1893, в 1894 или в 1895 году, но это был декабрь месяц. Некоторые люди собрались в том месте, где была эта стена, с целью проведения джалсы салана. И некоторые мероприятия были проведены в том месте, где была стена, а некоторые в мечети. Я не очень помню те события, поскольку мне было 8 лет. И я не помню всех деталей, поскольку в то время я не понимал важности джалсы салана. Но я помню, что я бегал возле собравшихся на джалсы салана людей, и то, что в то время эти люди не называли себя мусульманами Ахмади. Потому что обетованный Мессия мир ему назвал свою общину Ахмадийской только в 1901 году. Все происходящее вызывало у меня большой интерес. Некоторые люди сидели на хлопчатобумажных коврах, расстеленных на развалинах крепостной стены Кадьяна, и среди них находился обетованный Мессия мир ему. Они собрались для проведения джалсы салана. Я не помню точно, был ли у них 1 или 2 хлопчатобумажных ковра, но, насколько я помню, кажется, у них был 1 ковер. И количество собравшихся людей составляло около 200-250. 250 – это общее количество собравшихся людей вместе с детьми. Обетованный Мессия мир ему написал, что общее количество людей, собравшихся на этой джалсе, было 250 человек. Все они поместились на небольшой площади, которую занимает сцена джалсы и прилегающий к ней участок. И я помню, что они дважды или трижды меняли место, на котором расстилался этот ковер. Я не знаю, по какой причине они меняли место, на котором расстилался ковер. Вероятно, из-за того, что приходили другие люди и говорили им, что они заняли не свое место. Я точно помню, что они трижды меняли свое место. Сегодня те люди, которые приехали в Кадьян, представить даже себе не могут, какие трудности были в то время. Тогда как сегодня джалса салана проходит в месте, окруженном кирпичной стеной, и внутри имеются все удобства. После 1936 года происходило постоянное увеличение количества удобств на джалсе салана. Но после раздела страны на Индию и Пакистан в Кадьяне осталось только несколько домов мусульман Ахмади в количестве 125 человек, а всем остальным пришлось покинуть Кадьян и переселиться. И среди оставшихся были несколько старых и слабых людей. Финансовое состояние их всех было очень плохим. Но сегодня люди, представляющие новое поколение, которые ездили в Кадьян,
видели, что Кадьян очень быстро развивается и расширяется. Если мы посмотрим на историю Кадьяна, то нам станет ясно, что Всевышний Аллах пролил на Кадьян дождь своей милости. В эти дни жители Рабвы очень сильно опечалены из-за того, что им не разрешают проводить Джалсу Салана. Но они должны помнить, что время не стоит на месте. И, иншаллах, их положение тоже изменится. И, иншаллах, люди смогут собраться на Джалсу Салана и в Рабве. Но для этого жители Рабвы должны больше внимания уделять вознесению мольбы. Мольбы должны также возносить все мусульмане Ахмади. Всевышний Аллах в Священном Коране изрекает: «Не слабейте и не печальтесь, в то время как вы, одерживающие верх, если вы верующие». В этом аяте Всевышний Аллах сказал об условии «если вы верующие». Одним словом, нам нужно увеличивать свою веру и возносить мольбы, чтобы притянуть к себе милости Аллаха. Далее Хазрат Обетованный Реформатор говорит: этих людей с ковром заставляли менять свое место на собрании, вероятно, по той причине, что те, кто их прогонял, чувствовали, что ислам в то время был слабым, и они прилагали все свои силы, чтобы погасить свет ислама. То есть эти дети тьмы хотели уничтожить свет ислама и святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. А эти плохо одетые люди собрались с намерением поднять знамя святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и никогда больше не допускать его падения. Эти 250 человек собрались среди 1 миллиарда 300 миллионов человек для того, чтобы поднять знамя святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И никогда не позволить ему упасть. И они были готовы пожертвовать собой ради этого знамени. Это был 1895 или 1896 год. И они собрались для того, чтобы предложить все свои силы ради ислама, находясь в окружении и испытывая противодействие 1 миллиарда 300 миллионов человек. На их лицах было написано то же самое, что было написано на лицах сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в битве Бадр. Эти сподвижники сказали святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним: «О посланник Аллаха, несомненно, мы слабы, а наш враг очень силен, но он сможет дойти до вас только через наши трупы». Лица сподвижников обетованного Мессии мир ему были преисполнены готовностью пожертвовать собой ради ислама. И они собрались там для того, чтобы предпринять последнюю попытку для восстановления чести святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и восстановления ислама. Другие люди насмехались над ними и высокомерно заявляли: «Для чего это вы здесь собрались?» И, как я уже говорил,
Я точно не помню, был у них 1 или 2 ковра, но я помню, что под давлением противников они были вынуждены трижды менять место проведения своего собрания. Люди рассказывают одно событие из жизни Хазрата Юсуфа, мир ему. Когда Хазрата Юсуфа, мир ему, хотели продать на базаре, одна старая женщина принесла некоторое количество очищенного хлопка, чтобы выкупить Юсуфа, мир ему. Она думала, что этого небольшого количества очищенного хлопка будет достаточно для того, чтобы купить Юсуфа. Когда мирские люди слышат об этом событии, они смеются. А когда об этом событии слышат духовные люди, они плачут. Потому что в их сердцах появляется понимание того, что если человек ощущает важность кого-то или чего-то, то он не придает никакого значения упрекам людей. Но я хочу обратить ваше внимание на то, что в то время Юсуф был никому неизвестным человеком. И его способности еще не раскрылись, потому что он был еще маленьким. И по этой причине его братья продали его за малые деньги. И если эта старая женщина думала, что она может купить Юсуфа за это малое количество очищенного хлопка, то это было вполне возможно. Если этот рассказ правдивый, то этот караван прибыл из той страны, где хлопок не растет. И они всегда покупали хлопок в Египте. И вполне возможно, что в то время хлопок был дорог, и именно поэтому эта старая женщина подумала, что она сможет купить за это небольшое количество очищенного хлопка Юсуфа. То, что предлагали эти, собравшиеся на эту джалсу люди, тоже не представляло никакой ценности в глазах людей. Но это событие показало, что самозабвенная любовь этих собравшихся на джалсу людей была сильнее, чем любовь этой старой женщины к Юсуфу. На самом деле, самозабвенная любовь лишает человека разума, и поэтому эта старая женщина думала, что ее товара достаточно для покупки Юсуфа. Самозабвенная любовь приводит человека к таким пожертвованиям, о которых он не мог даже вообразить. И эти 250 человек возносили мольбы перед троном Аллаха. И вполне возможно, что родители этих 250 людей были живы, или вполне возможно, что они сами были родителями или дедушками кого-то. Но когда они приняли Ахмадият, то мирские люди смеялись над ними и говорили: «О, безумные люди, уходите от нас!» И несмотря на то, что они были уже отцами и дедушками, люди прогоняли их с места на место. Они были уважаемыми людьми, но стали похожими на сирот. Потому что сиротой является тот человек, который не получает наследство, и у него нет никакой опоры в жизни. Когда мир изгнал их, они стали подобными сиротам. Но есть обещание Всевышнего Аллаха о том, что мольба сироты обладает такой силой, что она может сотрясти трон Аллаха. Все эти 250 сирот собрались в Кадияне, и они рыдали пред Аллахом и возносили мольбы, и благодаря их мольбам были рождены те люди, которые сейчас сидят передо мной на этом собрании. Хазур объясняет, обетованный реформатор обращается к тысячам людей, собравшимся на джалсу Салана в Кадияне. И, обращаясь к ним, сказал: «Вы, сидящие сейчас здесь передо мной, являетесь результатом мольбы этих 250 человек. Как я уже сказал, в настоящее время место проведения джалсы Салана в Кадияне стало намного больше, и созданы все условия для ее проведения. В то время как во время обетованного реформатора, да будет доволен им Аллах, не было переводов на другие языки. А сейчас те люди, которые там собрались, могут слушать мою проповедь на 8 языках. И также туда приехали люди, которые лишены своих прав в Пакистане.
Обращаясь ко всем вам, я говорю, что вы должны увеличивать свою веру и искренность, и должны создать прочную связь с Богом, и создать в себе такое страстное чувство служения религии, которое было у этих 250 человек. В настоящее время Джалса Салана проводится также в Австралии и на западном побережье США. Люди собрались там для того, чтобы донести истинное послание святого пророка, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, до мира. Они должны укреплять свою связь с Богом, и они должны стать похожими на тех 250 людей, которые были подобны семенам, и из каждого семени выросло плодоносящее дерево. И сейчас их потомки распространились по всему миру, в том числе в США и в Австралии. По милости Всевышнего Аллаха, мы сейчас покупаем новое место в Австралии. И мы должны стать продолжателями их хороших качеств и увеличивать свою веру. В ином случае собрания не принесут никакой пользы. И мы должны выполнять свои обязанности так же, как их выполняли эти 250 человек. И, подобно им, мы должны увеличивать свою веру. И если мы будем так поступать, то, иншаллах, если Аллаху будет угодно, исполнится обещание Всевышнего Аллаха о том, что мы одержим духовную победу. В то время, то есть во время обетованного реформатора, да будет доволен им Аллах, общее количество людей на земле составляло 1 миллиард 300 миллионов человек. А сейчас на земле живет более 7 миллиардов 300 миллионов человек. И общее количество мусульман Ахмади по сравнению с общим количеством людей в мире очень незначительное. Мы также имеем очень мало средств по сравнению с другими людьми. Но мы должны продолжать совершать то дело, которое делали наши предки. И именно эту цель должен поставить перед собой каждый мусульманин Ахмади. И мы должны достигнуть эту большую цель, и все те люди, которые сейчас собрались в Кадьяне, должны помнить об этой цели. И для этого они должны возносить много молитв. Далее Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказывает. Существует много знамений обетованного Мессии, мир ему, являющих миру свою красоту. Например, есть одно откровение. К тебе будут приходить люди издалека, и издалека тебе будут приносить подарки. И тебе будут предоставлены такие средства, благодаря которым можно оказать гостеприимство. И к тебе будет приходить так много людей, что на дорогах, по которым они придут, появятся борозды. Это является очень большим знамением. И сейчас еще живы многие люди, которые знают, каким было состояние обетованного Мессии, мир ему, в то время, когда он получил это откровение. В то время я был еще маленьким, но я помню, что там, где сейчас находится медресе Ахмадия, раньше был водоем, и люди сбрасывали в него мусор. Многие люди боялись ходить туда даже днем, думая, что там живут джинны. Если кому-то приходилось туда идти, то он брал с собой кого-то, потому что они думали, что там живут джинны, и они могут схватить человека. Хазур поясняет, джинны не могут схватить человека, но ясно, что это место было безлюдным.
И люди обычно думают, что в безлюдном месте живут джинны. Хазрат Обетованный Реформатор продолжает. У меня не было такого опыта, но люди говорили, что в то время в Кадьяне невозможно было купить муки даже за 3 рупии. Кадьян был деревней, и живущие там люди были в основном земледельцами. И они мололи муку у себя дома по мере необходимости. Я помню, что в то время Обетованный Мессия мир ему отправлял человека в Лахор или в Амритсар для покупки необходимых вещей. И в то время Кадьян посещало мало людей. Обычно люди посещали Кадьян, когда кто-то их приглашал на свадьбу. Я помню, что однажды, когда был сезон дождей, Обетованный Мессия мир ему взял меня с собой на прогулку, и на дороге были ямы, в которых стояла вода. И я не мог перепрыгнуть эти ямы. И он брал меня за руку и помогал мне перепрыгивать эти ямы. Иногда мне помогал шейх Хамид Али Сахиб. И иногда Обетованный Мессия мир ему брал меня на руки. Я помню, что в то время к нему не приходил ни один гость. И этих домов, которые сейчас есть в Кадьяне, в то время не было. И не было никаких признаков развития Кадьяна. Это было в то время, когда к Обетованному Мессии мир ему присоединился Хафиз Хамид Али, да будет доволен им Аллах. До этого никто не знал Обетованного Мессии мир ему. И это было то время, когда Обетованный Мессия мир ему получил это откровение. К тебе будут приходить люди издалека, и тебе издалека будут приносить подарки. То есть Всевышний Аллах, обращаясь к нему с этими словами, как бы говорил: «О человек, которого не знают люди даже твоего квартала, ты настолько неизвестен, что люди думают, что у твоего отца есть только один сын по имени Мирза Гулам Кадир. Но я, о Мирза Гулам Ахмад Кадьяни, одарю тебе уважением. Я буду распространять весть о тебе по всему миру. И сделаю так, что уважение само придет к тебе». Я слышал из уст Обетованного Мессии мир ему его слова: «Если мы поразмышляем, то станет ясно, что неверующий тоже является милостью Всевышнего Аллаха. Если бы не было Абу Джахля, то не было бы ниспослано такого большого Корана. Если бы все были подобны Абу Бакру, да будет доволен им Аллах, то было бы ниспослано только «Ла илаха илlallah» – «Нет Бога, кроме Аллаха». Отсюда становится ясно, что люди, принадлежащие к Аллаху, во всем видят благо. И когда Обетованному Мессии мир ему оказывалось противодействие, он предвидел, что следом за этим придет уважение. И это уважение будет увеличиваться день за днем. Сегодня мы видим, что в Кадьян прибыли люди из 25 стран. И по милости Всевышнего Аллаха, там строятся новые здания. Затем, рассказывая о гостеприимстве, Обетованный Реформатор говорит: «Я помню, что когда была последняя джалса при жизни Обетованного Мессии мир ему, в ней участвовало 700 человек. А сейчас в каждой части этого помещения передо мной сидит больше 1000 людей. В то время на последней джалсе Салана с участием Обетованного Мессии мир ему было 700 человек. Но даже им не смогли оказать гостеприимство должным образом. И некоторым людям не смогли предоставить ужин до 3 часов ночи. И тогда Обетованный Мессия мир ему получил откровение: «О пророк, накорми голодного и расстроенного человека». И утром он узнал, что некоторые люди не смогли получить ужин до 3 часов ночи. И Обетованный Мессия мир ему распорядился снова поставить котлы и приготовить пищу для этих людей. И это было в то время, когда на джалсу Салана собралось только 700. А когда Обетованный Мессия мир ему вышел на прогулку, люди сразу облепили его, расталкивая друг друга.
Это происходило по причине той высокодуховной атмосферы, царящей вокруг него, и это невозможно увидеть на мирских собраниях. Люди шли следом за ним, рядом с ним и иногда перед ним. И иногда случалось так, что кто-то наступал ему на пятки, у него с ног слетала обувь, и кто-то сразу говорил: «Хазур, остановитесь, я помогу вам одеть вашу обувь». Он останавливался, и ему одевали обувь. Среди этих людей был один очень искренний мусульманин Ахмади. Он был земледельцем, и он спросил у своего друга на пенджабском языке: «Ты уже пожал руку обетованному Мессии мир ему?» Друг ответил ему: «Как я могу это сделать, если люди не дают мне даже приблизиться к нему?» Он сказал ему: «Обязательно это сделай, даже если твое тело из-за этого будет разорвано на куски. Прорывайся сквозь толпу и пожми ему руку». И мы собственными глазами видели это событие. И сейчас мы тоже видим своими глазами, что на этот Джалса Салана собрались тысячи людей. Одним словом, было такое время, когда было трудно оказывать гостеприимство 700 человек. И для этого самому обетованному Мессии мир ему пришлось оказывать гостеприимство. А сейчас, по милости Всевышнего Аллаха, мы видим, что в Кадьяне собрались тысячи людей, представляющих разные народы, и им оказывается гостеприимство в соответствии с их вкусами. Таким же образом проходят ежегодные съезды общин и в других странах. Затем Хазрат обетованный реформатор рассказал: на этой джалсе обетованный Мессия мир ему сказал: «Моя община настолько широко распространилась, что я думаю, что моя миссия уже исполнена». И он вновь и вновь говорил: «То дело, ради которого меня не спаслал Всевышний Аллах, уже выполнено, потому что община широко распространилась, и многие люди уверовали в меня, и я думаю, что для меня настало время, чтобы я покинул этот мир, потому что я уже выполнил миссию, ради которой я был ниспослан». В то время толпа людей из 700 человек считалась очень большим количеством людей. А сейчас каждую пятницу в мечети Лахора собирается такое же количество людей. Хазур говорит: сегодня во многих наших мечетях собирается 1000 людей. И сейчас передо мной в мечети Лондона сидят 1000 людей. Это является знамением поддержки и помощи Всевышнего Аллаха. И те общины, которые получают помощь Всевышнего Аллаха, развиваются. И развитие таких общин подобно колючке в глазах врагов, враждебность которых увеличивается, и их зависть также увеличивается. Но, несмотря на их зависть, Аллах всегда исполняет свое предопределение и развивает свою общину. И эта поддержка Всевышнего Аллаха является для нас причиной радости. Но в то же время она обращает наше внимание к выполнению нами наших обязанностей и обращает наше внимание к тем обязанностям, ради выполнения которых мы принесли обет верности обетованному Мессии мир ему. Сейчас Ахмадият развивается не только в Индии и Пакистане, он развивается более чем в 200 странах мира. Но вместе с этим увеличивается и зависть врагов. Раньше враждебное отношение к Ахмадияту проявлялось только в Индии, Пакистане или в Индонезии. Но 2 дня назад был убит один наш местный мусульманин Ахмади в Кыргызстане. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. После пятничной молитвы я проведу его заупокойную молитву, джаназа гаиб. И только что я получил сообщение о том, что в одном из городов Бангладеш, когда наша община совершила пятничную молитву, прогремел взрыв. Говорят, что бомбу привел в действие террорист-смертник. И согласно информации, которую я получил, несколько человек получили ранения. Подробности будут известны позже.
Да сохранит Всевышний Аллах этих раненых людей и убережет их от смерти. И пусть Всевышний Аллах дарует им скорейшее выздоровление. Таким образом, мы видим, что вместе с развитием Ахмадията увеличивается зависть врагов. Но то, что решено предопределением Аллаха, обязательно будет исполнено. И, иншаллах, если Аллаху будет угодно, в будущем община также будет развиваться, как она развивается сейчас. Обетованный Мессия мир ему получил одно откровение, которое содержит в себе два смысла. И никто не знает, в каком из этих смыслов исполнится это откровение. Это откровение следующее. Поднимайте якорь. На языке урду это слово лангар. Обетованный реформатор говорит, слово лангар имеет два смысла. Первый – это якорь корабля. И второе его значение – это гостевой дом. Если это откровение относится к якорю корабля, то это означает, выходите из дома и распространяйте послание Аллаха повсюду. А если слово лангар имеет значение гостевой дом, то это означает, что количество гостей будет настолько большим, что вы не сможете оказать им гостеприимство, поэтому вы говорите людям, что они сами должны организовать для себя питание и место проживания. Мы сейчас не можем сказать, в каком из этих двух смыслов это откровение исполнится, но мы можем сказать, когда оно обязательно исполнится. Как бы то ни было, у нас сейчас есть возможность оказывать гостеприимство, и поэтому мы должны поступать согласно откровению, расширяя свой дом и оказывать гостям гостеприимство. И все общины, и особенно община в Кадияне, должны организовать временное гостеприимство и постоянное гостеприимство. И сейчас, согласно откровению, расширяя свой дом, в Кадияне строятся новые гостевые дома, и гостям предоставляются все необходимые условия, которые могут создать. Да, там нет таких удобств, которые человек имеет у себя дома, но они стремятся создать для гостей все условия. Поэтому гостям тоже надо благодарить Всевышнего Аллаха за то, что им предоставлено. И они должны стараться достигнуть ту цель, ради которой они приехали на Джалсу Салана, ежегодный съезд, и не должны обращать внимание только на гостеприимство и те условия, которые для них созданы. А затем Хазрат обетованный реформатор рассказал об одном желании обетованного Мессии мир ему. Обетованный Мессия мир ему выражал свое желание, что все члены общины, которые могут приехать на Джалсу Салана, должны приехать, и они должны участвовать в этом собрании, на котором говорится о Боге, и люди слушают выступления о Боге. В нашей стране до сих пор нет таких транспортных удобств, которые существуют в Европе. И в некоторых странах, таких как Афганистан, Иран, и в некоторых островных государствах условия еще хуже, чем в нашей стране. И также в нашей общине нет очень богатых людей, но есть люди, имеющие определенный достаток, позволяющий им прилететь на Джалсу Салана на самолете. И для них не представляет никакой трудности добраться до Кадияна. Но самый большой вопрос – это вопрос денег. В нашей общине мало богатых людей, или можно сказать, что их совсем нет. Хазур говорит, мы видим, что сегодня люди приехали в Кадиян со всего мира. Далее обетованный реформатор говорит, большая часть нашей общины живет в Индии. Хазур поясняет, а сейчас в Индии и Пакистане. Далее обетованный реформатор говорит, большинство людей, приезжающих на Джалсу, это мужчины. В мире существует много людей, которые, достигнув каких-то успехов,
начинают проявлять лень. Сейчас община получила развитие, и я говорю этим людям, которые достигли успеха, что если у них есть возможность, но они не приезжают на джалсу, то это обязательно окажет влияние на этих потомков и их соседей. Я видел, что дети тех людей, которые приезжают на джалсу в Кадиян и берут с собой свою семью, всегда сохраняют очень прочную связь с Ахмадиятом. И хотя дети полностью не знают учения Ахмадията, но если они однажды посещают Кадиян, то они говорят своим родителям, что они снова хотят приехать в Кадиян. И когда они становятся взрослыми, они показывают прекрасный образец мусульманина Ахмади. Джалса Салана оказывает очень сильное влияние на разум детей. На ребенка всегда оказывает влияние необыкновенные вещи и собрания людей. Они видят на Джалсе Салана проявление религии, их природа получает удовлетворение, и они запоминают это собрание навсегда. Сейчас те люди, у которых есть возможность поехать на Джалсу в Кадиян, могут это делать. Но участие в Джалсе Салана и ежегодных собраниях в своей стране является обязательным для всех мусульман Ахмади. Далее обетованный реформатор говорит, одним словом, отец, который приезжает на Джалсу Салана в Кадиян, зарождает в сердцах своих детей желание приехать на Джалсу. И иногда ребенок настаивает на том, что они должны поехать на Джалсу Салана в Кадиян, но если человек находит предлог для того, чтобы не ехать на Джалсу в Кадиян, имея для этого возможность, то он не только ослушивается повеления обетованного Мессии мир ему, приезжайте на Джалсу Салана, но он также поступает несправедливо по отношению к своим детям. Приехать на Джалсу Салана в Кадиян должны особенно стремиться мусульмане Ахмади, живущие в Индии. Но, как я уже сказал, в нашей общине нет очень богатых людей, и они не могут воспользоваться скоростными транспортными средствами. И для тех людей, которые живут за пределами Индии, очень трудно приезжать в Кадиян. Но если Всевышний Аллах сделает так, что к нашей общине присоединятся очень богатые люди, или проезд станет дешевле, то люди будут приезжать на Джалсу Салана из всех уголков земли. Хазур поясняет, 60 лет назад это было очень трудно. И особенно трудно было приехать в Кадиян иностранцам. Но сегодня мы видим, что по милости Всевышнего Аллаха все это совершается. Далее обетованный реформатор говорит, если наступит такое время, когда члены нашей общины станут богатыми, и они смогут оплатить все свои расходы на поездки в хадж и в Кадиян, то кроме хаджа, для них будет обязательно посещение Кадияна во время Джалсы Салана 1 или 2 раза в жизни. Хазур поясняет, эти слова являются опровержением того, что мусульмане Ахмади, упаси Аллах, вместо совершения хаджа посещают Кадиян. Обратите внимание на то, что обетованный реформатор говорит, кроме хаджа, то есть те, кто может поехать в хадж, обязательно должны поехать туда. И кроме этого, они могут поехать также и на Джалсу Салана в Кадиян, потому что Кадиян является центром Ахмадията, и люди получают там религиозные знания и изобилие Божьей милости. И хотя там не живет халиф общины, но люди ощущают, что там есть духовность. Обетованный реформатор продолжает. Я убежден в том, что наступит такое время, когда люди будут приезжать сюда, в Кадиян, издалека. Обетованный Мессия мир ему видел сон, в котором он летал по воздуху, и он сказал, Иса мир ему ходил по воде, а я летаю по воздуху, и милость Аллаха ко мне больше, чем к нему. Обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал, я думаю, что подобно тому, как раньше в дни Джалсы на дорогах, ведущих в Кадиян, повсюду были видны кареты и машины, оставляющие колею на дорогах, а сейчас люди приезжают на Джалсу на поезде. Наступит такое время, когда будут объявлять, что столько-то самолетов прилетели из такой-то страны.
Это кажется удивительным в глазах мирских людей, но не является удивительным в глазах Аллаха. Хазур поясняет: сейчас мы это уже видим своими глазами. Как я уже сказал, люди прилетели в Кадиян на самолетах из разных стран. И среди них есть представители таких стран, о которых мы не могли подумать, что люди из них будут прилетать в Кадиян. И наступит такое время, когда в Кадиян будут прилетать чартерные рейсы с людьми, прибывающими для участия в Джалсе Салана в Кадияне. Всевышний Аллах решил сделать Кадиян после Мекки и Медины еще одним центром своей религии. Мекка и Медина – это города, связанные со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который является основателем ислама, господином и наставником обетованного Мессии мир ему. Поэтому эти города всегда будут иметь превосходство над Кадияном. Но после Мекки и Медины Всевышний Аллах сделал центром наставления тот город, в котором жил человек, являющийся отражением святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то есть обетованный Мессия и Махди мир ему. И сейчас Кадиян является единственным центром проповедования ислама. Я с большим сожалением говорю, что Мекка и Медина были центрами проповедования ислама, но сейчас их жители забыли о своих обязанностях. Но, иншаллах Аллах, они не останутся в таком состоянии навсегда. И убежден в том, что когда Всевышний Аллах распространит Ахмадият в этих святых городах, тогда эти города вновь обретут свое утраченное величие. Далее обетованный реформатор дает наставление своим последователям: внимательно выслушайте это наставление те люди, которые сейчас находятся в Кадияне и в других местах. Хазрат, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, изрекает: каждая радость сопровождается также и затруднением. Там, где есть цветы, есть и шипы. Где есть развитие, там же присутствует и зависть. И каждый высокий статус сопровождается деградацией. Одним словом, при получении каждой хорошей вещи человек сталкивается с некоторыми затруднениями. И некоторые испытания бывают такими, что слабые люди со слабой верой отступают от своей веры. И они спотыкаются, встретившись с незначительными испытаниями. Я хорошо помню случай, связанный с одним человеком, приехавшим в Кадиян из Пешавара. В эти дни Хазрат, обетованный Мессия мир ему, после намаза Магриб часто оставался в мечети и встречался с гостями. И, как я уже сказал, последователи пророка очень сильно любят пророка, и они ничему другому не придают такого значения, как этой любви. И я уже упомянул об одном повествовании, которое передал муфти Мухаммад Садык, в котором говорится о том, что однажды вокруг обетованного Мессии мир ему собралась толпа людей, и одному человеку посчастливилось пожать руку обетованному Мессии мир ему, и он спросил у своего друга, пожал ли он руку обетованного Мессии мир ему. А он ответил, вокруг него было так много людей, что невозможно было приблизиться к нему и пожать ему руку. Тогда его друг сказал ему: ты обязательно должен пожать руку обетованному Мессии мир ему, даже если все твои кости будут переломаны, потому что такая возможность человеку не предоставляется каждый день. И он, послушав этот совет, направился к обетованному Мессии мир ему и успел пожать ему руку. Одним словом, при встрече с пророком в человеке возникают особые эмоции, и когда обычный человек видит эмоции сподвижников пророка, то его эмоции усиливаются. И когда обетованный Мессия мир ему оставался сидеть в мечети после намаза, люди сразу бежали к нему, чтобы занять место рядом с ним, и каждый желал сесть как можно ближе к нему. А этот человек, приехавший из Пешавара, после намаза начал совершать молитву сунны, и он совершал ее очень долго. И люди, немного подождав его, думали, что он скоро закончит свою молитву, но он этого не сделал. И люди после долгого ожидания стали подниматься и садиться рядом с обетованным Мессией мир ему.
И в это время какой-то человек, устремившийся к обетованному Мессии мир ему, задел его локтем. Он очень сильно обиделся и сказал: он считает себя пророком и обетованным Мессией мир ему, но на его собраниях ударяет локтем человека, совершающего намаз. И из-за этой незначительной причины он отступил от своей веры и ушел. Одним словом, то, что для других людей стали причиной увеличения веры, для него стало причиной преткновения. Их пример подобен той общине, о которой Всевышний Аллах изрекает. Когда пришел свет, они отказываются от него. Поэтому я наставляю тех людей, которые приехали на джалсу в Кадьяне, что если у них возникают какие-то затруднения из-за большого количества людей, то они не должны беспокоиться и споткнуться. Этот совет должны помнить все люди, которые участвуют в каком-либо собрании или джалсе салана, где бы в мире они ни проходили. Община всегда прилагает все усилия для оказания хорошего гостеприимства, но, тем не менее, остаются некоторые недостатки, и, как я уже сказал, если гости встречаются с какими-то затруднениями, они должны с радостью проявлять терпение, и эти недостатки не должны стать причиной уменьшения их веры. Пусть Аллах благословит все эти дни джалсы салана в Кадьяне и в других местах, и пусть все эти ежегодные съезды завершатся благополучно. И пусть каждый участник получит благословение этих съездов и станет наследником тех молитв, которые возносил обетованный Мессия мир ему, об участниках джалсы салана. Возносите в эти дни как можно больше молитв. Как я сказал, в числе стран бывшего Советского Союза есть Республика Кыргызстан. В ней был убит один наш мусульманин Ахмади по имени Юнус Абдуль-Джалиль. 22 декабря в 8 часов 15 минут вечера 2 человека расстреляли его в его деревне Кашкар-Кишлак. И в результате этого он стал мучеником. «Инна лилляхи ва инна иляйхи руджун». Он стоял возле своего дома и разговаривал с соседом. В это время на машине приехали 2 человека и открыли стрельбу по Юнус Сахибу. Они произвели 12 выстрелов, 7 пуль прошли, а 2 пули остались в его теле. Эти люди не стреляли в соседа Юнус Сахиба, их целью был только Юнус Сахиб. И после этого преступники уехали на машине. Юнус Сахиба отвезли в больницу, но там он скончался. Его отец и брат не являются мусульманами Ахмади. И они организовали его заупокойную молитву, которую провел не мусульманин Ахмади. Мусульмане Ахмади не смогли приехать на его похороны. Человек, который провел заупокойную молитву джаназа, является очень благородным человеком. Он сказал: «Мы все рабы Аллаха, и убийство кого-либо таким жестоким образом противоречит учению ислама». Потом приехали мусульмане Ахмади, и они совершили его заупокойную молитву джаназа гаиб, в отсутствии тела. Мусульмане Ахмади предполагали, что мулла не позволит похоронить его на общем кладбище, но по милости Аллаха его похороны прошли мирно на общем кладбище.
Потом пришли представители правоохранительных органов и отвезли несколько мусульман Ахмади в свой офис. Там наши мусульмане Ахмади сообщили им полную информацию об Ахмадияте. И они сказали: у нас была совсем другая информация о вас. И они пообещали, что они сделают все, что в их силах для поиска преступников. И они действительно это сделали и арестовали 2 преступников. И они дали показания, что они связаны с Сирией. Они сказали, что один их человек был в Сирии, и когда он вернулся, он им сказал: вы должны убить 4 мусульман Ахмади. И до этого убийства они напали с ножом на одного мусульманина Ахмади. Это произошло несколько месяцев назад. Они избили его арматурой, переломали ему кости и думали, что они убили его. Но Всевышний Аллах спас его, и сейчас он находится в безопасности. Но Юнус Сахиба они сделали мучеником, да возвысит его Всевышний Аллах степенями в раю. Полиция предпринимает усилия, чтобы арестовать всех преступников. Пусть Всевышний Аллах сам накажет этих преступников. Реакция местных мусульман Ахмади следующая. Они написали, что их сердца очень опечалены из-за жестокого убийства Юнус Сахиба, но они ничего не боятся. И они сказали: после этого убийства мы будем постоянно заниматься распространением того послания, с которым пришел обетованный Мессией Махди мир ему Мирза Гулам Ахмад, прибывший согласно предсказанию святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. По милости Всевышнего Аллаха, их вера очень крепка. Абдуль-Джалил Юнус родился в 1978 году и принес обет верности в 2008 году. Он был из числа тех мусульман Ахмади, которые первыми приняли Ахмадият в Кыргызстане. Его родственники оказывали ему очень сильное противодействие, но он крепко придерживался своей веры. После принесения баята, обета верности, в нем произошло большое духовное преобразование. Он постоянно искал религиозные знания, и по этой причине он всегда находился в контакте с миссионерами. Когда он получал новые религиозные знания, он всегда выражал радость. Он регулярно совершал коллективную пятикратную молитву. В то время, когда он был убит и стал мучеником, он был генеральным секретарем своей общины. Он был очень активным членом общины. Он оставил 3 дочерей и 1 сына. Старшей дочери 9 лет, средней 6 лет и младшей 3 года. А его сыну только 3 месяца. Наш миссионер, который жил там, написал, что он был единственным мусульманином Ахмади в своей семье. И потом его жена тоже приняла Ахмадият. Он был таким человеком, который был готов пожертвовать всем ради Ахмадията. Он самозабвенно любил обетованного Мессию мир ему и Ахмадийский халифат. Он всегда улыбался и был жизнерадостным человеком. Он очень интересовался религией и проповедованием. Во время совершения намаза он часто рыдал и постоянно думал о развитии Ахмадията в Кыргызстане. И ради этого он много возносил молитв. Он всегда проявлял большое уважение к представителям общины и миссионерам. И он сильно любил их. Когда представителям общины пришлось покинуть Кыргызстан, он очень сильно огорчился этим. На территории бывшего Советского Союза и в Кыргызстане он является первым человеком, пролившим свою кровь за веру и ставшим мучеником. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степени, и пусть каждая капля его крови станет причиной присоединения к Ахмадияту тех людей, которые имеют благородные натуры и души. Пусть Аллах возвысит его степени и убережет его детей. Пусть Аллах увеличит их веру и убежденность. Как я уже сказал, я проведу его заупокойную молитву Джаназа Гаиб. Иншаллах. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر